Ребята, очередная поездка на Аку. Будем сегодня пробовать разловить. Вроде чуть-чуть посвежело, сегодня 27 передают. Пасмурно. Вчера, кстати, сюда приезжал, ни одной поклевки ни на что не было. Сегодня попробуем еще. Все, что поймаю, покажу. Смотрим. Ребята, оторвал очередной поводок. Сейчас поставил опять воблер. Это одни поводки здесь улетают, только дай. Поклевочка. Поклевка. Друзья, вот такая маленькая щучка. Смотрите, взяла. Кабаны опять с пиявками. Видите, карандашик. Вот такой карандашик. Грамм 100. Где мамка с папкой? Одна щучка мелкая есть. Будем сейчас ловить. Вот так вот вдоль берега. Может, крупненько попадется, посмотрим. О, ребят, еще кто-то есть. Меленький. Окушочек у нас. Вот такой окунёрка. Небольшой. Большой рыбы пока нету.
нужна крупная щучка. Ребят, с меня уже воблер поставил вот такой анаконда. Тишина. Вот на тот поймал щучку и окушка. И все. И тишина. Не хотит. Рыба, ты где? Ух, ребята, такая еще хорошая поклевка была и сошло. Кто-то сошел. Блин. Пока полез камеру включать. И сошла. Что-то хорошенькое было. Теперь все. Кололось. Навряд ли второй раз клюнет. Вот как всегда. Самая хорошая и крупная рыба сходит. У всех рыбаков, наверное, так. Ух ты, елки-палки, да что такое? Что-то опять сейчас прямо вот тут шибануло. Не пойму я. Ну все, ребят, рыбалку, наверное, завершаю. Время 8 час. Сейчас, возможно, поеду за черметом. Поймал окушка, карандашика, щучку маленькую. И еще 2 поклевки было, но не поймалось.
Рыба здоровая прыгает. Хищник какой-то. Но клевать не хочет. Не хотит. Сегодня погода такая хорошая, пасмурная. Вот. Я ушел оттуда. А там сейчас здоровая рыба прыгает. Ладно, сейчас похолодает, может приеду. Половлю подольше до обеда. Посмотрим. Ребят, собрался уходить. Сейчас там такой удар был. То ли голавль, то ли жех. Клевать не хочет. Все, ребят, на сегодня все. Всем, кому понравилось, ставим лайки, подписываемся, пишем комментарии. Ходит здесь крупничок. Но пока не хочет он плевать ни на что. Сейчас попробую. Вот тут вот мель идет. Коса. Сейчас вдоль нее попробую. Постоянно хищник бьет. Бить бьет, но не клюет. Вот она мель тут. И он здесь постоянно лупит. Малька гоняет. А клевать не хочет.